Стучит, стучит железный молот, вбивает гвозди в плоть Христа. Склонился низко стар и молод к подножию этого креста. Прохожий, слышишь ли, прохожий, он человек, остановись, взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог, венце висит, пронзили гвозди руки, ноги, из ран текла святая кровь. Никто не роздел с ним гору, никто не слышишь ли, проснуться его прекрасное лицо, прощая зло мира, Христос молится горячо. Христос молится горячо. Взгляни в глаза, в них столько ласки, тепла, прощения, доброты. Как я хочу вдруг сегодня, что видел